Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Топовский, и я выживаю в Майнкрафте 1.13.1 Let's Play. Вот, и вы напишите вот эту штуку, как она называется, я поставлю сердечко под лайк, под комментарием. Вот, если вы напишите, то вы красавчики будете. И сейчас что мы будем делать в деревне жителей номер 13? Конечно же, работать фермерами. Так, достаем мотыгу. И это. Так, и вот это все. Пойдем работать фермером. Так, пойдем работать фермером, да, друзья? Так, копаем грядочки. Так, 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 так. Так, ловим картошечка. Так, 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 так. Подбираем картошку. Моркошку. Копаем моркошку. Так. Подбираем. Так, друзья, вы должны подписаться на мой канал, нажать на колокольчик, поставьте лайки. Ну хотя бы 60 лайков поставьте, мне будет нормально. Вот, если не поставите, то я удалю свой YouTube канал. Вот, мы уже закончили фермером. Так. Открываем сундук, кладем все свои вещи. Вот. Одеваем свою броньку. Вот. Сейчас оденем броньку. Все, одели броньку, друзья. Так, вот эту штуку вы напишите в комментариях, как она называется. Я это знаю. Я профессионал в Майнкрафте. И вот эту вот напишите. И вот эту вот. Я это знаю. Вот эту вот я знаю точно. И вот эту тоже знаю. И вот эту. Вот. Напишите в комментариях, что это такое. Сейчас, ребятки, сейчас я буду крафтить один лучший момент. Вы сейчас узнаете. Пойдем. Поход. Уже ночь наступила. Быстренько. Так. Берем 50 картошек. 2 угля. Палки. Ой. Я забыл дерево. Инвентаря нету. Так, пойдемте нарубим дерево. Это дерево, это очень важно. Так, нарубим дерево. Так. За кадром я наруб. Друзья, я немножко переборщил дерево. Я немножко стак добыл. Ну и ладно, пойдет. Так. А я вам сейчас покажу, где я дерево рубил. Только попозже. Так. Сейчас накажемся. Вот. Пошлите, убьем этого скелетона. Так. Все, убили, ура. Так. Мы убили скелетона. Так, пойдем домой, скрафтим себе вещь, которую мы хотели. Вот. Так вот. Вот так вот. И вот так вот все, костерчик скрафтим. Тут 2 даже. Пойдет. Так. Пошлите. Поставим костерчик. Так, костерку надо поставить. Так. Чтобы жители не видели. Давайте прямо вот здесь, да, ребята. Так, все, жарим.
На тебе. На тебе. Так, картошки пожарим. Пробуем их на вкус. Вкусно, друзья, вкусно. Картошка вкусная. Так, мы сходили в поход, дорогие друзья. Но не удалось, что крипер взорвал мою территорию. Вот. Дорогие друзья. Ребят, это видеоролик подходит к концу. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, жмякайте такого большого лосося на колокольчик. Вот. Жмякайте, чтобы меня не атаковали утопленники. Пожалуйста, жмякайте быстро. Жмякайте колокольчик, пожалуйста, колокольчик. С вами я, Егор был, и мы сейчас убегаем.